Вторую ножку давай. Ремни сегодня приходится сильно утягивать. Татьяна готовит ребят к прохождению параллельной переправы. Каска, карабины, веревки – все это в новинку для дошкольников. Ну вот, 8 лет пришла и до сих пор уйти не могу. Все занимаюсь. Интересно на самом деле. Если первый раз понравилось, то это все. Все испытания в мини-версии. Параллельную переправу организовали на маленькой высоте. Первая ее успешно преодолевает Ульяна. Главная задача дня – погрузить ребят в походное настроение. Они узнают, что такое спальный коврик и мешок, как выглядит современная палатка, кто такой костровой и какие костры бывают. Потом у вас сложится так, и сверху еще, и чтобы у вас меньше-меньше было. Все, делайте заново. Было самое сложное, наверное, только то, чтобы было им под силу придумать. То есть, как бы дети, которые постарше, их можно и крутонаклонную переправу заставить лезть, а эти маленькие неподготовленные, поэтому было сложно, чтобы им было интересно и одновременно не сложно. Одна из точек военная, больше создана для настроения. Здесь дошкольники знакомятся с автоматом Калашникова. Могу вам предложить только зарядить его и стрельнуть, кто хочет. По одному. Кирилл проявил к автомату не только интерес, но и дал понять, что он кое-что понимает в оружии. Парень мечтает стать военным, как его дядя. Ну, видел пистолет и еще американскую снайперскую винтовку. У меня есть даже гильзы, как стреляла с больших оружий. Поход – часть большого проекта, который сейчас проводят педагоги детского сада. В основном он направлен на оздоровление детей. Ну а следующая встреча, мы уже так планируем ее, обговаривали, это будет звездный поход. Мы его планируем провести в феврале месяце на лыжах. Чтобы лыжный поход состоялся, нужны профессионалы и, конечно, родители. С их помощью событие пройдет весело и ярко, уверены педагоги.